todos los на idiomas. русском, английском, испанском, на других языках. Y el fundador de esta escuela se llama Samael Aungor. А основатели этой школы зовут Самаэль Аungor. ¿En qué consiste esta enseñanza que vamos a conocer hoy? В чем заключается это учение, в котором мы тоже сегодня познакомимся? Es un conocimiento que te abre Это знание, которое тебя открывает los enigmas de la historia. загадки истории. La cultura tiene sentido. Культура имеет смысл. No nada más vas a ver piedras y Ты не pirámides, только видишь камни и пирамиды, sino vas a entender а ты будешь понимать, qué hacían en esas что pirámides, делали на этих пирамидах, por qué las construyeron, почему они их построили, a quienes rendían culto, кому они реально поклонялись, quiénes vivieron en aquella época, кто жил в ту эпоху, cuál era el nivel de conciencia para entender el каков был universo уровень y a sí сознания людей, mismos. чтобы понимать Вселенную и самого себя. Es muy interesante, ¿no? Это очень интересно, не так ли? Es como si nosotros fuéramos Это все равно, rusos что как бы если мы русские, y decir la gran Tartaria. и нам спросили Великая Тартария, ¿Quién me podría hablar de la кто бы мог gente, рассказать о людях, кто los dioses, sus о богах, о их sentimientos, sus чувствах, о construcciones? конструкциях, строениях, No, ¿verdad? Pues es como Нет. que как бы solo una persona experta que ha dedicado su vida a только ese эксперт, tema. который посвятил жизнь te habla этой de теме, может тебе об этом рассказать, правильно? Lo mismo con los mexicanos. То же самое с мексиканцами. Los mexicanos estamos rodeados de pirámides. Мексиканцы окружены пирамидами. Algunas casas hasta están sobre las Некоторые pirámides дома даже реально построены на них, y ni siquiera saben. и они даже ¿Por не qué? знают ни почему. Solo son piedras y ya. Это просто камни. Y bonito, sí, Красивые, interesante. Интересно, и все. Y yo era una persona así. И я тоже был таким человеком. Que yo veía las Я тоже pirámides смотрел на como un пирамиды, turista, как турист, la foto para, фотку сюда, para фотку туда. las redes sociales. Для Y социальных сетей. ya visité este lugar, ya Всё, visité я las уже была playas. здесь, я была на пляже, я была там. Pero un conocimiento profundo no А lo tenía. некое глубокое знание не было. Hasta que llegué a esta escuela. Пока я не посетил вот эту школу. Y entonces él me invitó, por cierto. Кстати, он меня пригласил. Yo era mexicana, Я была мексиканкой, pero no conocía mi historia но ni я mi не знала ни cultura истории, ни культуры. con profundidad. Но в Simplemente, глубине. claro, conoces que hay La pirámides, los nombres. Да, Ajá. рассказывай. Sí, de la escuela. Конечно, ты los- знаешь из школы про историю, Los пирамиды, aztecas, los mayas. все такое. Y ya, Общие данные какие-то, que todo el mundo sabe. которые знают все. Pero ¿quiénes eran? Но кто они на самом деле были? ¿Cómo era su conocimiento? Каково было их знание? Llegó el momento en que yo conocía más sobre los dioses griegos Наступил момент, когда я знала больше о греческих богах, que los dioses чем mexicanos. о мексиканских. ¿No es cierto? Не так ли? Si yo les pregunto a ustedes sobre los dioses rusos de aquellos tiempos, de los celtas, de los tartaros, Тартари, кельтов. yo creo que me platican más de los griegos que de ellos. Я думаю, что вы больше расскажете про греческих, не так ли? Lo mismo pasó То же conmigo самое было со мной. hasta que llegué a До esta тех escuela. пор, пока я не пришла в эту школу. Y vamos a ver en qué consiste, ¿verdad? Давайте изучим, в чем она заключается. México se funda Мексика основывается gracias a un dios. благодаря некому богу. Había pasado una terrible destrucción planetaria, una catástrofe horrible. Ее основание начинается, когда завершается некая планетарная катастрофа. Esa Великая планетарная катастрофа. se llamó como el diluvio universal. Это типа всемирного потопа. Y en ese diluvio И universal в этом всемирном потопе hubo muchas personas que empezaron a emigrar. было много людей, которые стали эмигрировать. Muchos, de hecho, llegaron del norte. Многие даже прибыли с севера. Decían que venían de Tula. Говорили, что они прибыли из Тулы. Ahora entienden por qué dicen que nosotros los rusos y los mexicanos somos familia. Теперь понимаете, почему говорят, что русские и мексиканцы мы из одной семьи? ¿Quién sabe por qué? Кто его знает, почему вы это? Tula. ¿Les suena? Вам известно это название? Слышали такое? ¿Dónde hacen samabat? Sí, exacto, ¿no? Y Prianiki, Bueno, pues de esas tierras Вот с этих земель empezaron a caminar. они шли. Pasaron muchos lugares. Они прошли многие места. Eran guiados por un dios. Их вел некий бог. Huitzilopochtli. Это имя бога. Y Вы в село пошли, да? entonces les dijo que cuando encontraran un águila devorando una serpiente parada sobre un nopal, И он сказал, что они должны видеть знак змея, который поедает орел, стоящий на кактусе. entonces, y todo eso estaría en un lago. И все это должно было быть на воде. Entonces sería el lugar donde ellos se iban a quedar asentados. Когда они увидят этот знак, это будет
место, где они должны построить свою цивилизацию. Ellos se comunicaban con él Они вступали с ним в связь, в контакт a través de un gran sacerdote, через одного великого жреца, quien tenía ese contacto con él у которого был этот контакт, y que a través de los sueños le hablaba. и через сны он ему говорил. Entonces llegaron finalmente al lago de Texcoco, В итоге они прибыли на озеро Текскоку. que cuando llegas tú actualmente a Ciudad de México, Если ты приедешь в город Мехико, va volando el avión ты летишь на самолете, y ves toda una inmensa ciudad. ты видишь огромнейший город. Eso era el lago de Texcoco. Это место было раньше Era озером agua. Текскоку. Это было все водой. Llegaron ahí Они прибыли туда, y había muchas serpientes и было очень много змей, y había muchos pantanos. и много болотных мест. Y en uno de ellos vieron al águila, И на одном из них они увидели орла, que representa el espíritu. который представляет собой дух. Vieron a la serpiente, Увидели змею, que representa la sabiduría. которая представляет собой мудрость. Vieron los cactus Увидели кактусы con las espinas, с колючками, que representa la voluntad. которые представляют собой силу воли. Y vieron el agua, И увидели воду, de donde surge la vida. откуда возникает жизнь. Entonces dijeron, И este тогда es они su lugar. сказали, вот это место. Aquí es donde vamos a establecer. Здесь будем мы. Claro que no había tierra, Конечно, земли там почти не было, era agua. это была вода. Y empezaron a construir И они sobre el начали agua. строить на воде. Se dice que cuando llegó el gran conquistador, Говорится, Cortés, что когда прибыл Hernán великий Cortés, el завоеватель español, Hernán Cortés, испанец, se когда он quedó прибыл туда, он sorprendido. был в шоке, он был очень сильно потрясен. Era una Venecia, Это была некая Венеция digamos, americana, американская, con с pirámides, пирамидами, enormes templos огромными храмами y ríos и реками, y и flores. цветами. Ellos se quedaron impactados. Jamás en su vida Они никогда в жизни se hubieran imaginado un не lugar могли así. себе представить такое место. Ese lugar lo construyeron en el agua. Это место было построено на воде. Fíjense, eso fue hace mucho tiempo Это atrás. было давно. Algunos dicen, bueno, los aztecas es una civilización que surgió hace 1400 Это años. цивилизация, которая появилась 1400 лет назад, некоторые говорят. Y nos ponen estas И pirámides. ставят нам вот эти картинки пирамид. Esta pirámide no es azteca, es maya. Вот эта пирамида вообще-то майя. Está en el sur de México. Она находится на юге Мексики. Pero bueno, son pirámides. Ну ладно, это все-таки Y пирамида. también es México. И тоже Мексика. Entonces, estas construcciones no pertenecen a esta época. Строения не принадлежат этой эпохе. Muchas de estas construcciones actualmente se encuentran bajo las montañas, Строения в настоящий момент находятся под горами, porque fueron antes del diluvio universal, потому что они принадлежат еще эпохе до потопа. que nosotros también tenemos leyendas e historias. У нас тоже есть на этот счет легенды и истории. Obviamente estas pirámides, Очевидно, эти пирамиды, en aquel tiempo cuando la в то persona время, tenía mucha когда conciencia, человек обладал очень высоким уровнем осознанности, podían hacer cálculos matemáticos y ponerlas directamente en conexión con el sol o con las estrellas. делать расчеты математические и войти в связь с Солнцем и звездами. Entonces, tenían muchísima conexión en forma espiritual Тогда también. у них была сильная связь с Духом. En cuanto a la religión, ellos tenían un concepto de dioses, de muchos dioses o muchos В señores. отношении религии у них была концепция многих богов, или многих господ, как они говорили более точно. Pero así como nosotros tenemos un Dios que se llama Точно так же, Jesús, у el нас здесь Cristo, есть Бог, Иисус Христос, y que fue humano, ¿verdad? и который был человеком, Y que se murió y que и resucitó, который умер и воскрес. pues ellos también tenían dioses. У них то же самое было. Y todos Тоже были ellos боги. eran И humanos. все они были люди. Y todos И ellos все они murieron y умерли, resucitaron. и все они воскресли. Así como que dices, no nada más uno, no, Так что, muchos. значит, не один, да, многие, да. Y ellos eran considerados dioses. И они говорили как о богах. То есть Como считали nosotros богами. actualmente consideramos al Cristo como Как Dios. мы сейчас говорим о Que Христе, fue un как о hombre, Боге, как что был y que lo человеком, mataron, что его убили. Y bueno, así fue aquí, en esta época ya actual. En estos tiempos también В то existieron время esos hombres, тоже существовали эти человеки. pero cada uno desarrollaba Но una каждый capacidad из них diferente. развивал разную способность, Se разные parece mucho al качества. cristianismo. Это похоже очень на христианство. Tenemos ángeles que curan, Есть у нас ангелы, которые лечат, hay ángeles que te dan fuerza, есть ангелы, которые дают силу, hay otros que vencen demonios. есть, которые побеждают демонов. Y así, ¿no? Cada quien tiene como un atributo У каждого есть какое-то свойство. y son ángeles. И это ангелы. Sí, como Miguel, que es el de los ejércitos. Михаил
архангел войск. Sí, si vemos a Rafael, pues es el que cura. Рафаэль это тот, который лечит, исцеляет. Gabriel es el mensajero Габриэль y anda dando вестник, cartas a todo el mundo y dando informes. дает информацию, который дает весть. Lo mismo, То же самое было здесь, pero con cuerpo humano. но с человеческим телом. Qué interesante, ¿no? Как интересно. De hecho, ellos formaron una ciudad que se Они llama... построили некий город, который Теотиуакан. назывался Теотиуакан. ¿Han oído hablar de ella? Слышали про него? ¿No? ¿Sí? Sí, ok. Es una ciudad preciosa. Это прекрасный город. Vamos, los llevo. Пойдемте, я вас поведу туда, если хотите. Es una calzada enorme con pirámides del sol y de la luna. Там есть широченные улицы или проспект с пирамидами и храмами. Y ahí se dice que el nombre Y significa говорится, donde да. los hombres se convierten en dioses. Само название этого места – это место, где люди превращаются в богов. Entonces, hombres, Люди или en el человеки. sentido más completo de la palabra, Человеки в самом полном смысле этого слова aún no hay. еще нет. Pero podemos llegar a ser hombres. Но мы можем стать человеками. Y después podemos llegar a ser И потом можем стать ese estado divino достичь этого состояния que божественного, alcanzaron estos hombres. которое достигали эти человеки. Obviamente entendían que existían muchos Очевидно, что cielos они понимали, что существует много y el небес, infierno, и что существует ад, y que existían distintas áreas. и что существовали разные области. La zona física, Физическая зона. que es aquí donde los seres humanos entrenan para Здесь, ser где hombres люди тренируются, чтобы стать человеками, y después alcanzar esos estados super divinos. и затем достичь этого сверхбожественного Para состояния, alcanzar esos чтобы cielos, que достичь son этих 13, небес, которых 13. O ese infierno, Или этот ад, que son 9 в regiones. котором 9 регионов. ¿Ok? Claro, en todos hay seres conscientes Во всех местах y hay un orden y jerarquías, есть сознательные существа, и igual que en есть cualquier otra religión. иерархический порядок, как в любой другой религии. Entonces, obviamente los aztecas Соответственно, o el ацтеки panteón azteca или ацтекский пантеон es algo muy interesante porque coincide con muchas otras religiones. совпадает со многими другими религиями. El panteón azteca que Ацтекский estaba пантеон formado por una dualidad. составлен из двойственности. El papá y la mamá de todo lo creado. Отец и матерь всего сотворенного. Omecíhuatl y Ometecutli. Умасиботель и Уматекухтли. Ellos fueron el señor y la señora de la dualidad. Они являются господином и госпожой двойственности. Y esto se parece mucho a su bandera rusa que tiene un águila con dos cabezas. Это очень сильно напоминает русский герб, где две головы орла, Que habla de la dualidad. который говорит о двойственности. La fuerza femenina, la fuerza masculina que da vida a todo. Мужская и женская сила, которая дает жить всему. Pues estos dioses Эти боги, tuvieron hijos, у них obviamente, были дети, muchos, много. pero en realidad se habla de cuatro. Но Cuatro principales. говорится о 4 главных. Tecachlipoca, Huitzilopochtli, Quetzalcóatl y Xipetotec. Текскатлипока, Huitzilopochtli, Quetzalcóatl и Xipetotec. Запомнили? Sí, ya están ahí. Vamos a ver a cada uno de ellos y cómo es que estos seres, Давайте рассмотрим después de каждого trabajos из них. conscientes, И как эти существа после сознательных трудов lograron el dominio de ciertas áreas y el conocimiento perfecto de esa región. достигают владения, обладания определенными областями и знания этих областей. Empecemos por Huitzilopochtli. Начнем с Huitzilopochtli. Huitzilopochtli se dice que Говорится, fue concebido что он был зачат también por obra y gracia del Espíritu Santo. тоже по благодати Святого Духа. Sucedió un día. Это случилось однажды. La leyenda cuenta que su madre barría el templo. Говорится, что его мать подметала храм. Su madre es Coatlicue, Его матерь это Коатликуэ, la mujer de la falda de serpientes, женщина, у которой змеевидная юбка, que tiene una cabeza con dos у serpientes, которой голова с 2 змеями, que conoce lo bueno y lo malo, которая знает добро и зло, que es la madre de todos los dioses. которая является матерью всех богов. Y ella barría. И она подметала. Y un día И однажды vio una pluma. увидела перо. Le gustó mucho. Ей очень понравилось перо. Clásico de las chicas, ¿no? Cuando te gusta algo que brilla, Классика девочек, да? Lo Когда что-то agarras. нравится красивое, ты его поднимаешь. y se lo guardó И она его спрятала en la falda. в юбке. Y quedó embarazada. И забеременела. Ups.
Yo les digo que fue por obra y gracia del Espíritu Я Santo. сказала, что это было благодать Святого Духа. Или что-то такое. Entonces, sus И hijos, тогда ее дети, los 400 urianos, 400 южан, dijeron no puede ser. сказали, не может быть. ¡Qué vergüenza! Какой стыд, это позор. ¿Cómo pudo hacer eso nuestra madre? Как могла поступить так наша матерь? Está embarazada. Она забеременела. No, no puede ser. Это не может быть. Tenemos que matarlo. Мы должны убить ее. Matar a la madre. O sea, Убить imagínense. матерь, представьте себе. Terrible. Así que, Страшная вещь. Huatlicue, И тогда Куатликуэ, estando embarazada, будучи беременной, entiende que sus 400 hijos, понимает, что ее 400 детей, comandados por Coyoshautli, которыми командует Коюшаутли, la van a matar. ее убьют. Y escucha la voz de su hijo. И она слышит голос своего сына, Y le dice, no te preocupes, mamá, который говорит ей, не волнуйся, мам, yo te voy a proteger. я тебя защитю. Pero está dentro. Но он еще внутри. Cuando llegan los 400 Когда surianos прибывают 400 южан, y al mando de Coyoshautli, под командованием Коюшаутли, van a atacar a la madre ya para matarla. они атакуют матерь, чтобы ее убить. Y sale Huitzilopochtli. И тогда возникает Huitzilopochtli. Y se dice que salió ya transformado en un hombre И total. он вышел уже полностью трансформированный в человека, Con una serpiente de fuego. имеющий огненную змею, Con el cual uno solo, bueno, acabó con los 400 hermanos с помощью которой, с этой змеей, он один покончил со всеми 400 этими y mató a su hermana. и убил ее сестру. La rompió en muchos pedazos Разбил ее на куски, разрубил на куски y la subió al cielo. и поднял на небо. Y ahora es la luna. И теперь это Луна. Y por eso vemos formas o sombras en la luna, И поэтому говорится, что мы видим тени на Луне. Её porque son форму, partes de su cuerpo. потому что это фрагменты ее тела. Y ella cuidará la noche. И что она будет беречь ночь. Y él, Huitzilopochtli, А es el он, sol Huitzilopochtli, это солнце, que nos dará la vida. который дает нам жизнь. Y siempre hay una lucha И entre всегда будет Huitzilopochtli борьба между y Huitzilopochtli Coyoshautli. и Коюшаутли. El día День y la noche. и ночь. Interesante. Интересная история, да? Tlaloc, Тлалок. este Dios Этот Бог era encargado de las aguas. отвечал за воды. Un maestro experto en dar la lluvia, Это мастер-эксперт в том, чтобы предоставить дождь, los granizos, las tormentas, Grad, los буря, rayos, молнии, todo, o sea, todo lo que corresponde con el agua, Все, dentro что de соответствует la воде. tierra y en los mares. под землей и в морях. Este Dios Этот Бог, siempre tenía sus templos en las montañas, arriba. его храмы всегда были в горах. Estaba rodeado de nubes. Он всегда был окружен Se dice тучами. que junto a él estaban los Tlalocans. Говорилось, что рядом с ним всегда были тлалоканы. Y este lugar donde él vive es un cielo, es el cuarto cielo. И что это место, где он живет, это 4-е небо. Que es un paraíso lleno de cascadas, de lagunas, de flores, de Такое frutos. райское место, полное водопадов, цветов, рек. Y que cuando alguien muere ahogado И что говорится, что если кто-то погибает от воды, o muere la mujer dando a luz a un hijo, или женщина погибает в родах, o cuando mueren por un rayo, или когда кто-то погибает от молнии, van a ese lugar. то отправляется в это райское царство. Qué Его. interesante, ¿no? Как интересно. Bueno, este Dios, Tlaloc, Это Бог Тлалок. se dice que tenía muchos niños conscientes allá arriba en las nubes. Говорится, что у него было очень много детей сознательных на небесах. Y que cuando rompen sus cántaros estos niños, donde llevan el agua, Эти дети разбивают какую-то чашу или какой-то кувшин с водой, viene la tormenta, la lluvia. то тогда падает молния и гром. И Hay начинается буря. canciones Есть тучи, que no vamos a cantar ahorita которые мы не будем сейчас петь, porque no queremos que llueva. потому что мы не хотим, чтобы пролился дождь. Pero sí Прямо funciona. сейчас. Но это реально работает. Aunque ya está medio nublado. Хотя уже есть предпосылки к дождю. Esas canciones son muy sencillas Это очень простые песни. y ayudan a que venga la lluvia. И они помогают, чтобы вызвать дождь. Entonces, Tlaloc es uno de los dioses al que obviamente se le pedían cosechas, Тлалок pedían las это Бог, lluvias. которого просили урожая, дождей. Y se dice que si él se И enojaba, говорилось, что если он обидится, entonces venían las sequías тогда наступала засуха. y no había И cosechas. не было урожая. Ok. Entonces, vamos a ver un video. Yo espero que funcione. Давайте посмотрим видеоролик.
encontraron a, se dice que es la esposa de Tlaloc. Говорится, что это Museo Nacional de Antropología. музей антропологии. Ok, vamos a México. 4 минуты Tlaloc, видео. Dios de la lluvia. Тлалок, бог воды. Al director de la construcción le fue encomendado el Director transporte de las construcции piezas que se iban a exponer en el nuevo museo. La más importante de ellas era el monolito Tlaloc, Dios de la lluvia. Находки. Один из них это Peso de был Тлалок. 167 toneladas. 167 тонн. En el pueblo de Coatlinchan, a 50 За kilómetros de la 50 ciudad. километров от города Мехико. Se cavó un foso de 3 metros de Раскопали profundidad para трехметровый colocar una plataforma debajo del трехметровую Tlaloc. яму, чтобы его Se погрузить на construyó una платформу. plataforma de 24 metros de largo, Построили de специальную 6 de ancho, платформу con 24 5 метра cables de длиной и acero. 6 шириной, чтобы El погрузить peso ее. total de la carga para transportar Всего el вес Tlaloc fue de составлял 250 toneladas. 250 тонн, все общий вес этой платформы вместе с грузом. Ее должны были привезти Se к hizo una музею. partida de Tlaloc. Люди, которые смотрели с печалью, видели, как покидает это изваяние их место. El traslado fue supervisado por los Перемещение, arquitectos y los arqueólogos. за ним следили, в общем, и эту операцию проводили археологи, архитекторы. Se levantaron o se cortaron 300 cables, Обрезали около 300 150 кабелей líneas de alta tensión. и 25, по-моему, линий высокого напряжения. Неплохо. Es curioso observar que aun cuando el Это reporte любопытно, del tiempo no что несмотря на то, что прогноз погоды не предвещал никакого дождя, как только Тлалок, как только изваяние въехало в город, сразу пролился очень сильный ливень. И вообще, это очень необычно в это время года, дождей обычно не бывает. Entrada y paso del Tlaloc a través de la plaza principal, Проезд el Zócalo. Тлалока вокруг Сокола, это местная Красная площадь. El dios fue transportado a lo largo de la carretera desde Coatlinchan hasta el bosque de Chapultepec. До Y después de atravesar la ciudad, леса llegó Чапультепек. finalmente al В итоге пересек весь город и приехал на то место, de la capital. где он сейчас расположен в столице. A pesar de que era casi medianoche cuando Несмотря, что это Tlaloc была atravesó la полночь, ciudad, когда он más проехал de через город, 60.000 около espectadores 60 siguieron su тысяч зрителей y aclamaron con entusiasmo su llegada al с nuevo museo. энтузиазмом провозглашали прибытие этого изваяния Бога Тлалока. El monolito, que había permanecido durante siglos en Монолит, una который posición веками horizontal, стоял, se irguió nuevamente Теперь mediante встал. una tecnología acertada. ровно вновь посредством точной технологии был поставлен на место. Então, Tlaloc, Dios de la lluvia. Тлалок, Бог воды. Museo Nacional de Antropología. Национальный музей антропологии. cuando llegamos a Ciudad de México y estamos en el parque de Chapultepec, Когда мы приезжаем в город Мехико, находимся в парке Чапультепек, в столице, puedes ver precisamente a Tlaloc. вы Ahí, как раз там parado. на входе, там рядом с входом, можете увидеть вот это изваяние Тлалока. Pero solo es una piedra, ¿no? Ты смотришь, и это просто какой-то камень. Solo es una piedra. Это просто камень, ¿Que representa a quién? который представляет кого? A un hombre Одного человека, que conoció los misterios del agua который познал тайны воды y se convirtió en el dios del agua. и превратился в Бога воды.
y que puede hacer milagros. и который может творить чудеса. ¿Cómo hacer llover en un día muy soleado Как заставить пролиться дождь в очень солнечный день, cuando no se pronosticaba la lluvia? когда вообще даже никто не предвещал дождя, никакой прогноз. Piedras. Это просто камни, просто камни. Es el museo. Vamos ahora a Quetzalcóatl. Давайте теперь поговорим о Quetzalcóatlе. Quetzalcóatl es uno de los dioses más importantes en México. Quetzalcóatl — это один из самых главных богов Мексики. Se dice que era como el Cristo Говорится, mexicano, что это был как мексиканский Христос. que llegó como hombre entre los toltecas О нем говорится, что он прибыл как человек среди тольтеков. y les enseñó todas las artes, la música, el arte, el tejer los tejidos de fibras Как naturales. шить одежду из натуральных волокон. Les prohibió los sacrificios humanos que había impuesto su hermano. Запретил жертвоприношения, которым обучил его брат. Tecachlipoca. Его брат Тешкатлипока. Y Quetzalcóatl les enseñó И a ser Quetzalcóatl hombres. научил людей, как Les enseñó a construir стать pirámides. человеками. Он обучил их строению пирамид. Les enseñó a controlar sus Он emociones. обучил их контролировать свои эмоции. Les enseñó a desarrollar su luz interior. Он обучил их, как развивать внутренний Les свет. decía que tenían que estar despiertos de día y de noche. Он говорил им, что надо быть пробужденными, быть бдительными днем и ночью. Pero los toltecas decían, Но тольтеки говорили: nosotros somos toltecas, no somos hombres. мы тольтеки, мы не человеки. Y Quetzalcóatl solo quiere a los hombres. А Quetzalcóatl любит только человеков. Entre las múltiples batallas que tenía Tecachlipoca con Quetzalcóatl, Среди множественных баталий, которые были развязаны между Quetzalcóатлем и Тешкатлипокой, se dice que un día le dio de tomar pulque. однажды говорится, что он дал Quetzalcóатлю выпить пульке. Es como nosotros ahora conocemos el tequila Ну это как, вы знаете текила, да? de un cactus. Из кактуса делается. También el pulque, pero es otro tipo de cactus. Пулька это тоже из кактуса, но Es другого типа. un licor fermentado que sacan de líquido Это ферментированный ликер, который получается из жидкости y que es un poco espeso. и который немного густоватый. Es como quisiera, Это как кисель, sí, como pues. квас. Y empezó a tomar И он выпил это. y le gustó И ему понравилось, porque era muy dulce. потому что это было очень сладко. Y entonces llamó a su esposa И он позвал свою жену. y se dice que perdió ese estado consciente de divino que И tenía говорится, что после этого он потерял это божественное состояние, в котором он находился. porque comió del fruto prohibido. Потому что съел запретный плод. Entonces llegó Tecachlipoca И тогда пришел Тецкатлипока. y se vio ante su espejo. ¿Cómo? Se vio ante el espejo de Tecachlipoca en Quetzalcóatl. И Quetzalcóatl увидел себя в зеркале Тешкатлипока. Ese espejo permite ver todos tus errores. Это зеркало, позволяющее видеть все твои ошибки. Y cuando Quetzalcóatl se vio al espejo, И когда Quetzalcóatl увидел себя в зеркало, se vio a sí mismo anciano, увидел, что он пожилой и старый. aun cuando era muy joven. Несмотря на то, что был молодым. Había perdido toda su vitalidad. Он потерял всю свою витальную силу. Había comido ese fruto. Он съел этот запретный плод. Y lleno de vergüenza, И полный стыда se fue ушел. y llegó a Cholula. И ушел в Чорлула. Y construyó la pirámide más grande de México, Построил самую большую пирамиду в Мексике. en donde estudió la mente, Где он изучил ум. en donde estudió perfectamente cómo es que nuestras pasiones, Где он изучил, как страсти nuestros человека, deseos, как наши желания, nuestra mente y наш nuestra ум mala и voluntad наша злая воля nos llevan a cometer delitos, ведут нас к совершению ошибок и con los cuales преступлений, perdemos todos nuestros valores посредством которых мы теряем все свои y ценности dejamos de ser hombres. и перестаем быть человеками. Y esa pirámide tiene muchos laberintos. Пирамида, у нее много лабиринтов. Es precioso ese lugar. Это прекраснейшее место. Vamos. Поехали туда. Y ahí И как раз там empezó a estudiar la mente, que он tiene начал 49 изучать ум, niveles, у которого 49 уровней. en donde cada pensamiento que tienes Каждая мысль, которая у тебя есть, tiene una profundidad mucho más имеет глубокую, interna, очень большую глубину внутреннюю. de voluntad, Там и de воля, deseo желание y de otras fuerzas. и другие силы. Entonces Quetzalcóatl, después de haber trabajado ahí unos 30 años, После того, как работал там 30 лет, se dice que se fue a говорится, Coatzacoalcos что он ушел в Quetzalcóatlcos. y ahí en Coatzacoalcos hizo una cruz И в Quetzalcóatlcos он составил крест y se fue al mar и отправился в море. para morir en el mar. Чтобы умереть в море? Ajá. Ага.
Este Dios Этот Бог dijo, voy a regresar Сказал. en Seacatl. я вернусь в Сеакатл. ¿Ok? Вместе с тобой. O sea, terminó amarrado a una cruz. Sí. Fue un proceso muy interesante, Sí, ¿no? sí. Era un Dios, Это se был convirtió en Бог, hombre, превратился в человека, perdió el estado de hombre, потерял состояние logró otra vez человека, el estado de hombre, вернулся в состояние человека, alcanza el estado otra vez de Dios, достигает состояния Бога, se amarra a la cruz привязывается к Христу y se va al mar. и уплывает в море. Qué interesante. Интересно, да? Bueno, además se dice que él es el encargado de crear las nuevas razas, los nuevos Кроме того, soles. говорится, что Он является тем, кто отвечает за создание новых рас, новых солнц. Cuando vino el diluvio Когда universal, начинается всемирный потоп, que fue creado por Chalchihuitle, una diosa который был вызван богиней Чальчи-Уитле, del agua, богиней воды, junto con Tlaloc, obviamente. вместе с Тлалоком, конечно. Destruyeron la pasada civilización Они разрушили предыдущую цивилизацию. y Quetzalcóatl И Quetzalcóatl bajó al infierno, спустился в ад, sacó los huesos, вытащил кости, claro, después de haberse puesto de acuerdo con el dios del infierno, конечно, договорился с богом ада, que se llama который, как его зовут? Mictlantecutli. Миклантекутли. Pero el dios del infierno le hizo una trampa. Но бог ада ему поставил, подставу, короче, O sea, lo engañó. обманул его. Y cuando él iba a recoger los huesos de nuestros Когда antepasados, он должен был забрать оттуда кости наших предков, mandó unas lechuzas. он отправил этих филинов, нет, этих сов. Y en el momento en que él iba cargando los huesos, И когда он шел уже с костями, las lechuzas lo asustaron то совы его испугали, y se le cayeron los huesos. и он рассыпал все кости. Después los volvió a recoger. Он снова их собрал. Se dice que por eso todos somos diferentes, Поэтому говорится, что все люди теперь отличаются. de diferentes colores, de Разного diferentes цвета, tamaños, etc. разного роста, разного, все получилось уже. Esos huesos los mezcló con maíz, Эти кости он смешал с маисом, с кукурузой. la semilla más importante en México, Самое главное, семена y sus Мексики. propias sangre. И со своей собственной кровью. Y de ahí И surgimos оттуда nosotros, говорится, что вышли все мы. el quinto sol. Пятое солнце, все O человечество. sea, es muy importante este Dios, ¿eh? То есть это очень важный Бог. Y siempre está И cuidándonos, всегда Он y бережет siempre está нас. atento de И всегда nosotros. Он следит за всеми нами. Y Él trajo del cielo el maíz И para он los hombres. именно Он принес кукурузу с неба. Se transformó en una hormiga, Он превратился в муравья, entró en la montaña de Tula. вошел в гору Тулы. ¿Quién sabe dónde está Tula? Кто знает, где это находится. Y en esa montaña de Tula И в этой горе Туля se llevó unos granitos de maíz он забрал, да, y se los llevó a los mexicanos. семена кукурузы и вручил их мексиканцам. Y si ustedes se dan cuenta, И если вы обратите внимание, la semilla que da muchas semillas es el maíz. то растение, которое дает больше всего семян, это как раз кукуруза. Aquí siembran trigo. Здесь сеют Bueno, пшеницу. de una plantita te salen, no sé, 15, 10. Сколько зерен получается от одного растения пшеницы? 15-20? Y de una semillita de maíz, ¿cuántos Одного зерна granos de maíz salen? сколько семян кукурузы получается? А там пару початков как минимум. Muchísimo. ¿Ok? Por eso se dice que es un regalo de los dioses. И поэтому говорится, что это дар богов. De Quetzalcóatl. Quetzalcóatl. Ok. Tonatiuh Tonatiuh. es el dios del sol. Это бог солнца. Se representa aquí en el centro de nuestro calendario o nuestra piedra solar. Именно его лицо представлено в солнечном камне. Esta piedra solar Это se солнечный камень construye строится por uno de los emperadores mexicanos para relatar los distintos soles que han existido, la historia del planeta Tierra. одним из императоров Мексики был построен этот календарь, чтобы рассказать все солнца, все человеческие цивилизации, которые были на Земле. Porque para nosotros solo estuvo el diluvio universal y ya, ¿verdad? Потому что обычные люди только помнят о всемирном потопе и все. Y no sabemos qué hubo antes. Они не знают, что было раньше. до этого. Bueno, los aztecas sí lo saben. Но Ahí está. азтеки это знают. Decían que primero surgieron Говорили, los что hombres сначала dioses, появились люди-боги. los Ocelotonatiuh, Оселотонатио. o sea, el sol tigre, То есть солнце-тигр. que nunca perdieron su estado divinal, que siempre fueron И dioses. они никогда не потеряли свое божественное состояние, всегда остались богами. Después vino el segundo sol, Затем наступило второе el солнце. Ejecatoltonatiuh, Эхекатотонатио. el sol del aire, Солнце воздуха. quien es
también fueron dioses divinos, и тоже были божественными богами, pero que al final но degeneraron в конце они en hombres. деградировали в людей. Y los exterminaron И с ними покончили por el viento, ветра, huracanes. ураганы. Después vinieron los terceros, Затем третьи, los del fuego y del aire. воздуха и огня. Ellos son, Hecatantoniu, en este caso, Эхекатонатио. ellos se encargaban de desarrollar la capacidad humana al máximo. Al principio eran dioses максимальные человеческие способности. Después llegaron a ser Сначала hombres. были богами, потом стали людьми. y cometieron el terrible error que cometió Quetzalcóatl. Потом стали человеками, потом стали людьми, совершили то Y же dejaron de самое, ser что hombres. Quetzalcóatl, перестали быть человеками. O sea, quiere decir que su conciencia ya no está despierta, ya no saben ni quiénes son, ni por qué existen, Не ya. было пробуждено, они уже не знали, кто они такие, откуда прибыли. и так Ya no далее. saben ni cómo se llaman, el por qué, para qué nacemos. Не знали Sí. ни зачем родились, ни кто Eso такие. sucedió en esa raza. Это произошло в этой расе. Que es cuando hablan de que Adán y Eva se comieron el fruto prohibido y ¡shup! Para Это afuera. соответствует как раз тому моменту Библии, где говорится про Адама и Еву, что съели запретный плод. Es esa época, que eran muchos hombres y muchas mujeres que cometieron el error de ese Речь шла о tiempo. многих людях, многих мужчинах и женщинах, которые совершили то же самое. Y debido a ese error, И из-за этой ошибки los dioses los destruyeron. боги их уничтожили Por el fuego огнем y por las terribles volcanes que habían haciendo erupción en todas partes y и terremotos. извержениями вулканов и землетрясениями. En ese tiempo terminaron los dinosaurios, en В ese то tiempo время hubo как раз mucho. прекратили свое существование Fue динозавры и так далее, и так далее. fue muy terrible esa época. Это Después была vino ужасная otra эпоха. época, Затем наступила другая эпоха, en donde ya no eran dioses, где они уже не были богами. eran hombres. Это были люди, человеки. Sí, pero comprendían que existía Dios, sabían que Они existía понимали, la... что есть Sí, Бог, hicieron construcciones piramidales, сделали тоже пирамиды, preciosísimas ciudades, прекраснейшие города, sabían el uso de la luz, de los cristales, использовали свет, кристаллы, hacían unas construcciones maravillosas, bueno, eran делали increíbles. чудесные Pero строения, desafortunadamente, невероятными, но, к сожалению, Al final también perdieron el estado humano. тоже потеряли человеческое Y al perder состояние. ese estado humano, Потеряв это человеческое состояние, los destruyeron и con el они agua. были разрушены водой. Quetzalcóatl nuevamente vuelve a ser la humanidad y ya Опять sabemos cómo. Quetzalcóatl снова строит новое человечество, Y surge Tonatiuh, и возникает Тонатио. quien es el sol que nos ilumina ahora. Что есть солнце, которое сейчас нас Y como освещает. somos nosotros actualmente. И это мы, нынешняя цивилизация. Tecashlipoca, ya sabemos de él, ¿verdad? Тешкатлипока, вы уже помните, да? Es el malo de la película. O sea que siempre hay uno malo. Это тот, который нехороший персонаж из фильма. Sin embargo, tiene algo interesante. Но тем не менее у него есть что-то интересное. En su espejo В его de зеркале, obsidiana, обсидиановом зеркале, podemos ver мы precisamente можем видеть как раз todos los pecados все грехи de los hombres y de los dioses. людей и богов. O sea que no solamente es tan malo, sino que también te muestra quién То есть eres realmente. он не только является каким-то плохим персонажем, он тебе еще показывает, кто ты такой. Chalchihuitle es la que hizo la inundación del diluvio. Чебетли это та, которая произвела наводнение Всемирного потопа. Y se dice que ese monolito que vimos en la película И говорится, что вот этот монолит, который мы видели в фильме, es ella, это она. que no es Tlaloc, Что это не sino que Тлалок, es что ella, это она, la diosa del agua. богиня воды. Y se dice que los niños cuando querían aprender a nadar Говорится, hacían что unas дети, figuritas de barro, когда хотели Muñequitos научиться de barro. плавать, они делали такие фигурки los из, echaban al río из глины, потом y después se бросали в metían a воду, nadar а потом уже погружались сами. y que así no se ahogaban. И что вот таким образом это была техника, чтобы не утонуть. Interesante. Интересно. Centeotl es el dios del maíz. Кто? Centeotl. Сентеотль это бог кукурузы. Obviamente es uno de los dioses más importantes porque es el de Это la один comida. из самых важных богов, потому что касается пищи. Y se dice que cuando viene la primera cosecha del maíz, Наступает первый урожай кукурузы. limpian el maíz Люди очищают кукурузу, y parten la mazorca a la mitad разрывают початок напополам y gritan Centeotl. и кричат «Сентеотль». Permítenos recoger hasta el último grano de maíz. Позволь нам собрать до последнего початка. Ajá. Tlaltihuitli, Тлахтекутль ella es la diosa tierra. – это богиня земля. Quienes combatieron contra ella fue Tecashlipoca y Quetzalcóatl. Те, кто боролись против нее, это были Тешкатлипока и Quetzalcóatl Al principio de la creación. в начале творения.
la destruyeron. Они с ней покончили, разрушили ее. Y de ella formaron las montañas, И из нее построили горы, formaron los continentes континенты, y las реки aguas. и воды. Es la diosa tierra, Это богиня Земля, pero está viva. но она жива. Y cuando los hombres o humanos de esta tierra la hacen enojar, Люди нашей Земли ее раздражают, levantará a sus hijos, она поднимает своих детей. que son las montañas y los volcanes, Это горы и вулканы, para destruir a esos чтобы hombres. разрушить людей. O levantará los mares, Или поднимает моря, porque la hicieron enojar. потому что они разозлили ее. Pues sí, ¿a quién se le ocurre poner bombas y destruir tu propia casa? Да, кому в голову приходит идея в нее заправить бомбы и разрушать свой собственный дом? Solo a nosotros, ¿no? Только нам, да? ¿Qué pasa? La despiertan, Что происходит? Мы ее se mueve будет, она двигается, y sus hijos и se ее дети levantan поднимаются. y dicen, ¿qué haces con mi mamá? И говорят, ты зачем на мою маму наехал? ¿O no harías lo mismo? Или это не то же самое? Sí, ¿no? Es una diosa Это богиня, y tiene hijos. и у нее есть дети. Y nosotros la molestamos. И мы ее иногда раздражаем, Ok. задеваем. Huehueteotl es el dios del fuego. Huehueteotl, бог огня. Con esto terminamos, ¿eh? Кстати, это уже последний. Es el dios del fuego, el más importante. Это один из самых важных богов. Se representa como un anciano Представляется как старец, que lleva el fuego, который несет огонь, que da la vida a который todos дает los hombres, жизнь всем людям, que da la vida en который todo el дает universo. жизнь во всей вселенной. Y se dice que cuando un bebé nacía, Что когда ребенок рождался, tomaban un pequeño carbón они брали маленький уголек y lo pasaban cerca de su ombligo, и проводили его рядом с пупком ребенка, que la fuerza de Huehueteotl de vida чтобы сила Huehueteotl жизни, сила жизни Huehueteotl, esté en tu cuerpo пусть она будет в твоем теле y te dé la fuerza и даст тебе силу, para convertirte en hombre. чтобы превратиться в человека. Muchas gracias. Спасибо большое. Bien.